Я записываю это видео уже, наверное, в третий раз. В первый раз я просто болтала без остановки, вообще какую-то дичь. Это была несвязанная каша, я поняла, что вы ни хрена не поймете. А во второй раз я записывала это видео, и был хреновый звук. Я понимала, что 20 минут с таким звуком вы определенно не выдержите, а видео не будет меньше, 100%. Это видео будет для тех, кому действительно интересно, как прошел концерт, кому интересно, как я познакомилась с Крисом, а также для тех, кто просто любит за чайком слушать мою болтовню. Так что наливайте себе тот самый чаек и давайте начнем. Сейчас я уже более-менее поостыла, поэтому я буду менее, наверное, эмоциональной. Давайте начнем с предыстории. Многие знают мою подругу Настю, которая работает в клубе «Зал», и вот в какой-то момент, я не помню, когда это уже было, по-моему, зимой. Господи, птица сходит с ума, не обращайте внимания. Вот в какой-то момент она мне пишет, типа: Анжелика, мне подтвердили дату, и Motionless in White будут в моем клубе. У меня зоопарк в доме, все нормально. Я тогда не поверила, типа, что Motionless in White в России, в твоем клубе, ты что, издеваешься, ты сейчас шутишь надо мной? Да, давай ты не будешь так, пожалуйста, шутить, потому что мое сердечко не выдержит, если ты сказала, что это так, а это будет не так, короче, ну, вы понимаете. Но нет, все официально подтвердилось, и, короче, Motionless in White приезжает в Россию, и мы такие: ядрить. Я сразу поняла, что я точно еду в Питер, тут как бы без вопросов, все будет. Потом я делала ревью на их новый альбом, который называется Disguise. Наверное, те ребята, которые были со мной на стриме, они знают, что Крис мне немножечко написал во время как раз-таки этого стрима и сказал: спасибо за ревью, мне не терпится в первый раз посетить Россию. На что я ему ответила: спасибо, что посмотрел, типа, жду вас в Питере. Ну, на тот момент для меня это был уже шок, уже выше крыши, я думаю, ну все, жизнь удалась. И Motionless in White одна из групп, то есть она одна из первых, которая задала мне этот настрой, и я, собственно, начала слушать тяжелую музыку наравне с In This Moment где-то. Ну, в общем-то, моя подруга работает в зале, соответственно, я как бы имею небольшую возможность обнаглеть и прийти немножечко раньше туда, чем все остальные. И, соответственно, хотя бы просто посидеть в офисе и встать хотя бы в первые ряды. Очень много произошло забавных ситуаций. Например, мы когда выходили покушать из VIP-входа, потому что, чтобы вы понимали, уже в 3 часа дня стояли люди, хотя вход и то meet and greet был в 5. То есть 3 часа уже стояли люди, причем немалое количество. Мы выходим, чтобы покушать, проходим через VIP, и вы знаете, как на нас смотрели? Вот так вот. Я думала, что, наверное, люди просто на нас сейчас набросятся. Я просто выглядела как какой-то представитель Motionless in White, возможно, какой-то работник, потому что, ну, я была вся в черном, еще с макияжем. Они, наверное, подумали, кто это, наверное, а вдруг, а что, а как. Ребят, нет, вообще нет. Ну, короче, это был такой забавный моментик. Потом был забавный моментик, когда мы пошли с Настей в уборную, и мы с ней видим, как проходит такая салатовая голова. Тоже в уборную. Мы просто такие стоим у звукового пульта этого, я не знаю, как это назвать, и такие: это Джастин, да? Не палимся, не палимся. Мы просто стояли, как ни в чем не бывало, мы не палились, что вообще их знаем. Такие: мы здесь работаем, мы вас не знаем, ну какая-то очередная группа. Далее уже ситуация начинает накаляться, скажем так. Мы прекрасно знали, что Меша раскупает очень быстро. Например, Москва нам ни хрена не оставила. Она оставила нам только вот эту вот футболку с не очень приятной надписью на спине. Все мы, конечно, угорали с этого говна, там, потому что Москва написана не просто Moscow, да, а Москва прям только английскими буквами, и вместо Санкт-Петербурга написано русскими буквами СПБ. Мы такие: ну хорошо, отлично, бывает. Мы очень сильно с Настей хотели толстовочку и просто футболку с лого, но, конечно же, все самое лучшее разобрали в Москве, спасибо. Но зато мы прикупили с ней винил. Я лишилась винильной девственности. Господи, это ужасная шутка, но почему бы и нет. Я думаю, что я себе куплю в какой-то момент потом проигрыватель. Теперь Анжелика будет покупать не SD, а винил. Спасибо Motionless in White. Так вот, мы понимали, что нам нужно купить мерч заранее, потому что если его скупят, мы себе этого не простим. Так как мы обладали небольшим преимуществом перед остальными людьми, а там как бы стояла очередь, а мы такие проходим в этот мерч.
а мерч еще как бы не продается для остальных. И мы такие, ну нам, пожалуйста, там то-то, то-то. И все на нас так пялятся, типа, да что это за тёлки? А мы такие, да, все ничего, нас тут нет, не обращайте внимания. Короче, мы отдали с Настей кучу бабла на этот мерч, но мы счастливы. И чтобы вы понимали, произошла такая интересная ситуация, когда я шла покупать этот, собственно, мерч. А я взяла, как идиотка, вместо 50-тысячной купюры 100 рублей. И вот нужно уже расплачиваться, я такая, Настя, у меня 100 рублей вместо 5000, она такая, иди обратно за деньгами. А чтобы вы понимали, там был разогрев Emotionless and White, то есть там как бы они уже стояли такие, что-то там балалакали, что-то там Крис тоже был. Я такая, проходи через них снова, окей. И я прошла. Да так прошла, что пипец. Ну, я такая летящей походкой, волосы развиваются на ветру. Я, в общем, прохожу обратно и натыкаюсь на Криса на сцене, который стоит. Я его как бы не видела до этого. Я думала, что он уже в гримерке, а он там стоит. И я просто взгляд ловлю его и вижу, что он не просто на меня смотрит по типу, ну, какая-то тёлка проходит, а он присматривается как-то вот так вот. И типа как-то как будто бы даже удивленно. То есть вот он как-то вот так посмотрел. Я такая думаю, показалось? И ухожу, знаешь, тоже такой летящей походкой, типа, я не знаю, кто ты, блин, я тут работаю. Потом было забавно, когда мы проходили с этими охапками мерча, конечно. Но это не важно. Так вот, вы, наверное, уже догадываетесь, да, чем тут попахивает. Мы приближаемся плавно к ситуации, когда начинается meet and greet. Я сижу в офисе, Настя мне сказала, сиди здесь. Она пошла, короче, разговаривать со своими там коллегами в бар, и она краем глаза наблюдала этот мит. То есть ее не было видно, она просто такая, типа, ну, я тут постою, поистекаю слюной. И я такая, я что, не могу тоже истекать слюной? Пишу, Настя. Короче, я достала Настю, Настя такая, иди, короче, вип на диванчике. Я села и смотрела, просто такая думаю, прекрасно. Великолепно. Просто смотрела на мит, как люди фоткаются. Чтобы вы понимали, на мит энд грите было 50 человек, и у каждого была только минута, чтобы сфотографироваться. То есть там шел такой конвейер, причем людей запускали и потом обратно отправляли. Ну, в общем, я сижу, наслаждаюсь жизнью тем, что передо мной Emotionless and White. Я такая, ну, зашибись. Рядом сидит группа, которая потом была на разогреве. Кстати, прикольная группа. Я потом вам вставлю фрагмент. Закончился этот meet and greet, Настя пошла бегом, волоча меня в офис, и орала то, что у нее была возможность фоткаться, ее толкали туда, она этого не стала делать. Я тоже начала на нее орать, типа, у тебя была возможность, какого хрена ты ее упустила вообще, женщина. Короче, мы там поорали немножечко, но успокоились, думаем, ладно, самое главное, что мы будем сейчас стоять в первом ряду с тобой. Ну, короче, я ее потащила в зал. Там уже должен быть общий запуск, то есть уже приглушили свет, и мы стоим рядом с випом, с вип-столиками, я там облокотилась на стену, что-то такая стою, ножки такая скрестила в такой деловой позе. И как это было у меня? Настя уже свою версию рассказала в своем видео, у меня это было так. Я, короче, смотрю на Настю и боковым зрением, боковым глазом вижу, что как будто бы идет Крис, но он в очках был. Смотрю на Настю, хочу как раз-таки у нее спросить, потому что ее взгляд прямо падает в ту сторону, и такая хотела только у нее спросить, Настя, не Крис ли там проходит мимо. И, чтобы вы понимали, происходит в слоумо просто это все. Смотрю на Настю, у Насти из вот такого взгляда глаза превращаются во что-то вот такое. Я такая, что происходит? Про себя подумала. Поворачиваю немножечко голову и вижу Криса. Я просто вижу Криса перед собой. Первая мысль. Наверное, человечек хочет спросить, где уборная. В общем, мы с ним немного поговорили. Потом мы отвели его в небольшой закуточек, где было больше освещения, чтобы сфотографироваться. Но все равно освещение было не очень, потому что везде уже практически выключили свет. Поэтому фотография, которую вы видели, она, ну, такая себе, скажем так, но зато с Крисом. Потом он, собственно, ушел обратно в гримерку, буквально через 5 минут был общий запуск. И тут я понимаю, что он действительно вышел меня искать, и один просто что?
Очень было забавно видеть лицо гардеробщика, который был свидетелем и того, как я орала на Настю, и того, как потом Крис с нами фотографировался. Его лицо было непередаваемо. Хотя не знаю, какое было лицо у меня тогда просто. Это очень, на самом деле, для меня такой щепетильный и, можно сказать, личный момент. И я на самом деле не особо хотела рассказывать, но решила, что все-таки поделюсь, потому что как мне хочется это и скрыть, и зажать в себе, и сказать, что это мое, так хочется об этом с вами поделиться, поорать, потому что все в этом мире возможно. Все в этом мире возможно, и мы поняли с Настей, что мы вдвоем создаем просто какую-то бомбу, и в какой раз убеждаемся, что вместе мы нереальная сила. Также я понимала, что не могла ничего нормального сказать Крису. Я что-то там говорила «сенькью». «Сенькью» — это, вы знаете, когда не ты подходишь к артисту, а он подходит к тебе, и он начинает тебе там говорить, что ты там сделал ревью, спасибо и так далее. Ты такой «сенькью, сенькью», как будто, блин, артист тут не он. Звезда тут как будто бы не он. Но я просто на самом деле была в шоке, поэтому, думаю, мне простительно, что я не смогла ничего вразумительного сказать. Но потом я ему написала, сказала свои мысли по поводу шоу, то, что оно было потрясающим, и, собственно, спасибо за то, что он подошел и так далее. И он мне ответил и сказал, что я очень рад, что вам понравилось шоу, было круто с тобой познакомиться, типа, и надеюсь, что мы еще вернемся в Россию, вот. Ну, я, конечно, довольная, вообще капец, я, типа, познакомилась с Крисом Motionless in White. Что? Просто, чтобы вы понимали весь мой восторг, для меня Крис и, в принципе, Motionless in White — это что-то наравне с In This Moment, это что-то очень отдаленное. Я уже из того, что я блогер музыкальный, привыкла общаться с группами разного плана, разного рода, какими-то более популярными, менее популярными, но есть группы, вот какая-то десяточка групп, которые для меня это что-то вот оно там лежит, неприкасаемое. Но нет, оказывается, все бывает, и вот Крис может сам к тебе подходить, да. Не ты к нему, а он. Это до сих пор не укладывается у меня в голове, и не знаю, уложится ли, потому что, когда я об этом говорю, у меня все внутри так сжимается. Это безумно крутое ощущение, и это был один из самых лучших дней в моей жизни. Давайте теперь перейдем к самому концерту. Концерт вообще начинался с разогрева. Группа называется The End of Melancholy. Послушала перед концертом их записи, меня как-то особо не впечатлило, но когда я увидела их вживую, я поняла, что, ребят, реально крутая энергетика, они молодцы, и думаю, что у них все будет хорошо. Теперь давайте, собственно, перейдем к хедлайнером. Атмосфера была в клубе очень классная, потому что ребята пришли все такие разукрашенные. Ну, если вы знаете Motionless in White, вы понимаете и знаете их стиль. Кто-то пришел в таком хэллоуинском наряде, кто-то просто разукрасился как Крис или как Джастин, или как другие участники группы. Короче, была такая прямо атмосферность, единению фанатов, скажем так. Все были такие яркие, прикольные, интересные. Я даже увидела копию просто Криса, который также накрасился, также оделся, прическа такая же была. Я такая думаю, господи, это что, мини Крис? Сам концерт был бомбический, ребята очень классно работают с аудиторией. У них, в принципе, потрясающая энергетика, они были в шоке от того, какая Россия. У них очень классная отдача, я просто на этом концерте выплеснула все свои эмоции, все, что у меня накопилось, наверное, за какое-то время, и концерты — это прекрасное просто событие для меня каждый раз, любой концерт, потому что это невероятный и как заряд, так и выплеск эмоций, поэтому, ребята, если у вас есть возможность ходить на концерты, обязательно ходите, потому что это непередаваемое ощущение. Фанаты просто буквально 2 часа разрывались, сет-лист был великолепным, там была моя любимая песня Make You Like Misconception, на ней меня просто унесло, можно было меня выносить. У меня болело потом все, у нас с Настей болел локоть в одном месте, у нее болел живот, у меня тоже он болел, потому что мы упирались в бордюр. Болела шея, потому что мы трясли башкой, я не знаю, Настя там вообще в отрыв ушла, я еще более-менее как-то там такая нормально. А выживу. Там еще толпа находила на меня, я такая их обратно, типа, пацаны, идите в жопу, отталкивала их спиной. Бывалая, потому что бывалая, понимала, что если не оттолкну, будет жопа. Этот концерт был великолепным. У них нету какой-то невероятной шоу-программы, но у ребят есть свой стиль, скажем так. Они там все разукрашенные, такие все готик, Хэллоуин, все дела. И сет-лист был офигенный, и все было просто потрясающе.
все сложилось так, как должно было сложиться, и мы взяли от этого концерта просто все абсолютно. Мы выжили из себя, и мы реально отходили около 2 дней, потому что это был эмоциональный всплеск, бум. Когда я смотрю, как группа выступает вживую, как правило, зачастую я влюбляюсь в них еще больше, как это было, например, с Fever. Я понимаю, что моя любовь, она растет. Также с Motionless in White произошло. Если они были где-то в десятке раньше любимых групп, то сейчас они, ну, просто, наверное, в тройке и наравне с In This Moment, потому что, ну... Ну, как для нас закончился, знаете, этот день, мы заснули примерно часа в 3, то не могли нормально спать, и после концерта мы пошли в какой-то ларек за дошиком. И... День начался прекрасно и закончился он тоже прекрасно, короче.